Мишку женю на ней. Чтобы честный князь Пермский был. Может, я не человек? А кто ж? Это просто сказки. Привет, я Милена Сафронова, мне 14 лет, я юная актриса и снялась в главной роли «Сердце Пармы». Для тебя этот день особенный? Особенный. Почему? Я на премьере фильма, в котором я снималась в главной роли. Это необычно довольно-таки. И, конечно, это довольно огромное событие за жизнь. Волнуешься перед премьерой? Да, волнуюсь. Во время премьеры мне надо сказать речь. Она длиною как «Война и мир». Серьезно? Ну, я, конечно, отсею там часть, но сложно будет как-то. Ну вот про фильм, наверное, многие у тебя спрашивают, и особенно ровесники, друзья. И что ты о фильме рассказываешь, первым делом? Я рассказываю, что этот фильм продюсировал, что в этом фильме снимался Бондарчук. Кстати, да. Да. Ты его видела? Да. Общалась? Он дал мне несколько советов, поддержал. Да. Какие советы он тебе дал? Не волноваться, что-то типа того. А ты российские фильмы смотришь? Нет. А Федора Бондарчука знала до этого? А остальных? Тетя рассказал. Нет. А кто из тех, с кем ты работала, самая главная звезда? Бондарчук. И режиссер. Вот расскажи про свою героиню. Героиня — это это юная девочка, 10-летняя. Она ведьма Ламия, может превращаться в рысь. Довольно-таки много чего пережила. Что, например? Смерть отца на своих глазах. Это было тяжело играть? Да. Ну, смерть близких, родных — это всегда тяжело. Да и думать об этом тоже тяжело. Расскажи, как тебя нашел режиссер фильма «Сердце Пармы». Я снималась в многих кастингах, ходила на рекламу одежды, брендов всяких. Вот. Где-то 2 года проходила так. Меня нашли, заметили, в Инстаграме написали. А с какого возраста ты начала заниматься моделингом? 7-8. То есть 7 лет ты не боишься камеры? Боюсь немного. Есть, осталось. Расскажи вот про роль свою в «Сердце Пармы». Кого ты сыграла, насколько близка тебе эта роль? Я сыграла ведьму Ламию. Это Тичерть. Она довольно-таки храбрая, как Мулан, допустим. Она тебе нравится? Да, думаю, да. Ты играла ее или все-таки ты была сама собой? Я играла ее Это было сложно? не особо. Но это же, получается, твоя первая роль, и вообще каково играть другого человека? Тем более ребенку, тебе тогда было 11 лет, сейчас 14. Тем более ребенку. Ну, ребенку не привыкать. Он быстро ко всему
адаптируется? Да, адаптируется. Взрослая Ламия Тиче, она похожа на тебя? Ну вот актриса, которая взрослую играет. Вы с ней общались? Не особо общались, но пересекались в отеле. Она говорила, что... Я не помню, что именно она мне говорила, это было довольно-таки давно. Она поддерживала меня, у тебя все получится, ты справишься, такова роль, такова жизнь. Работа актрисы — это такое дело сложное, но ты справишься. Вот, типа того. А в чем сложность работы актрисы? Для тебя лично? Стеснение. Я стесняюсь иногда. Ну ты уже 3 года этим занимаешься. А Ты все равно нет. так же стесняешься, как в первый день? Сейчас нет. Я смирилась с этим. Куда я денусь? Какие воспоминания у тебя остались о съемках «Сердце парма»? Ну, хорошие, конечно. Помню, как я стояла возле горящего дома, и меня снимала тетя. Я там улыбалась на фотографии на фоне горящего дома. Это, насколько я знаю, это были самые сложные съемки. Так ли это? В горящем доме? Да, сцены с горящим домом. Я не помню особо, меня там вроде нет. Ну, 3 года прошло с момента съемок. По ощущениям, что вот, когда говорят «Сердце Пармы», какой момент больше всего, ну, как-то сразу всплывает у тебя перед глазами? Как я ходила в горы. Ой, нет, как я ходила в горы рядом с речкой, мы там снимали кадры в снегу. Как я прыгала. И сцена была, как персонаж, Тичерс и еще кто-то упали с горы и вот приземлялись. С большой высоты? Да. И вы сами Нет, прыгали? каскадеры. Да, и мы снимали момент, где типа мы приземлились. Было холодно. Как это было? Я вспомнила одну сцену. Меня Тичерс во время пожара где-то на рынке каком-то вытащил Тичерс. Князь вроде. Там реально был огонь, пожар. Было жарко, я чуть не спалила шубу. А с главным актером, ну вот с твоим напарником, вы подружились? Да, очень хорошо подружились, играли в всякие игры. А так ты ездила на съемки из Якутска. Да. И как часто это было? И вообще, как ты успевала учиться? Как ты жила на 2 города? Каждый месяц мы где-то, наверное, 1 раз вылетали в Москву на неделю или 1,5 недели. Было, в принципе, как-то все равно. Меня отпускала классная руководительница. Мы говорили ей, что у нас съемки, тыры-пыры. Как долго жили в таком режиме? Спустя несколько перелетов из Якутска в Москву мы решили остаться в Москве, переехать в Москву. Так будет удобно, много проектов, буду много сниматься. Ну и все. А после «Сердца Пармы» были проекты? Да, был проект один, фильм тоже, сказка. Совместили две сказки, книги в одну. Как называется? Чукиек. Я играла хозяйку Медной горы. Большая роль? Второстепенная. Ну, у тебя там много реплик. Нет?
Не особо. А вообще, тебе нравится сниматься в кино? Честно. Мне нравится. Это интересное дело. Много мест новых, много людей. А какая роль тебе больше понравилась? В «Сердце Пармы» сниматься или уже в «Чуки-гек»? Мне и в тех нравится. «Сердце Пармы». К тебе относились как к ребенку на съемках или как к взрослому человеку? Там, ты приезжала на съемки на 1-2 часа, и тебя увозили. Или как это было? Я снималась по 8-9 часов. Сколько смен всего было? 30. Уставала? Да. Мы, помню, несколько раз просыпались в 4 утра, в 5 ехали и заканчивали где-то, не знаю, днем, ночью, вечером, не помню. А где съемки проходили? Они проходили в Москве, за городом, и в Перми. Там очень снежно, зима, много снега. Мы в основном там снимали такие вот сцены с большим количеством снега. Вот. Кого пригласила на премьеру? Своих подруг, 2 подруги. И маму одной из них. Еще хотела пригласить бабушку с дедушкой, одну из подруг. У них дела, они сестру воспитывают младшую, подруги моей. И моя тетя пригласила еще несколько родственников и друзей, где-то 30 штук, Расскажи про свою тетю. Она твой продюсер. можно и так считать. Благодаря ей ты, в принципе, стала и актрисой, и моделью. Вот в каком возрасте это началось, как это началось, и... Я не помню, но где-то в 4 года она давала мне смотреть в ноутбук и давала смотреть мне программы с этими моделями, как они там показы с этими моделями, какие-то программы, как они по подиуму ходят. Помню, еще она меня наряжала и учила, как правильно ходить по-модельски. А тебе все это нравится? Ходить по-модельски, позировать, фотографироваться? Не особо. А кем ты хочешь стать? Мне бы хотелось стать, не знаю, каким-нибудь музыкантом, художником, такой творческой профессии. Актрисой? А вот когда говорят, что... вот Есения говорит, вы с Есенией в Москве живете вдвоем. Да. Ага. И вот она говорит, что тебя утвердили на новую роль. Что ты в этот момент чувствуешь? Я чувствую, возможно, радость, что меня позвали, ура. Ну и злость. Злость? Ну, как сказать, мне не особо нравится это. А учить сценарий, учить реплики, это сложно дается мне. Да и от игр отвлекают. Если вот после премьеры тебя пригласят на съемки очередного нового крутого фильма, ты пойдешь или не пойдешь? Пойду. Это опыт. Возможно, я перестану бояться камер. Это опыт, да. Знакомство с новыми людьми, новые места. Узнаешь много, школу пропускаешь, в принципе. Милена, а вот какой работой ты особенно гордишься? Ну, вот, кроме «Сердца Пармы», допустим, каким рекламным роликом или
какой короткометражкой, какой ролью? Но я снимаюсь сейчас в короткометражке. Это про зависимость от телефона. Вау! Мне очень нравится эта роль, да и в принципе съемки. Очень интересная тема. Как ты вживаешься в роль? Надо прочесть, во-первых, наверное, как оно называется? Сценарий? Да, сценарий, понять, каково это, что этот персонаж испытывает, что он чувствует. Возможно, иногда эти чувства близки мне, вот как с зависимостью телефона. Я прекрасно понимаю эту девочку, ну, роль девочки. У тебя тоже есть зависимость? Да, Ну, как у всех подростков. А где зависаешь больше всего? дома. Нет, ну в каких приложениях? Там, Я TikTok, обычно играю. Лайк. Я не сижу в ТикТоке, потому что там довольно-таки токсичная атмосфера, плохо на меня влияет. Ну, и все. Я обычно играю А во что играешь, в игры всякие. например? Майнкрафт. Да. Растения против зомби. Ну, довольно-таки устаревшая игра. Но, в принципе, интересная. Я бы поиграла в нее. Вот ты сколько не была в Якутске? Я не была в Якутске где-то 2 года. 2 года. Он изменился? Ни чуточки, только сделали тротуар возле парка. И сделали один торговый центр вроде. И новые дома построили. Красивые. Скучала по Якутску? Да. А так Якутск остался таким же. А почему скучала в Якутске? Я скучала по своим друзьям, по школе, по парку, как я гуляла на площадке, играла со своими друзьями. Да и, в принципе, там очень много теплых моментов, хороших, нехороших, в принципе. А Родной первым город. делом, вот приехав в Якутск, что сделала? Куда поехала? С кем встретилась? Меня встретила моя подруга. Мы с ней пообнимались, радовались. Она отвела меня к бабушке. Мы у нее там живем сейчас. Да и все, в принципе. У бабушки 1 день провела, потом поехала на ночевку к подруге своей на 2 дня. А к Москве я уже привыкла. У тебя там много друзей? Не особо, только одноклассники. Одна ж- девочка, художница, хорошо рисует. Вот на гитаре тоже учится играть. Мы с ней лучшие подруги. И вот один одноклассник еще. А вообще, жизнь детей актеров, она отличается от жизни детей обычных? Никак, вообще нет. Только перелет всякие, там, сниматься надо. То есть у тебя остается время на себя, Да. на свое хобби, на увлечение? Конечно. Как ты думаешь, твоя жизнь изменится после того, что... После премьеры «Сердце парня»? Думаю, да. Меня, возможно, станут узнавать на улицах, звать на всякие проекты. Ну, и все, в принципе. Ты готова к этому? Не очень.